Начинаем урок естествознания. Сегодня по естествознанию пишем суммативную работу за раздел. Едумаг, заходим в расписание, 24 сентября, нажимаем на предмет. И напоминаю еще раз, файл я прикрепила, и чтобы его не скачивать, а просто открыть, нажимаем на квадратик со стрелочкой. Открывается наше задание. Берем листочек в клеточку или в линеечку. Записываем сегодняшнее число 24 сентября. И название работы СОР номер 1. После того, как выполните работу, пожалуйста, ее сохраните. Не теряйте. Итак, как выполняем работу? Работа состоит всего из двух заданий. Первое задание – рассмотреть внимательно рисунки и записать, какими способами распространяются растения. Например, смотрим на первый рисунок. У нас здесь изображена вода, семечко растения. Значит, первый способ, которым у нас распространяются растения, это вода. Так и пишем в тетради, ставим цифру 1 со скобочкой и пишем вода. Дальше второй способ. Смотрим на картинку. Записываем второй способ. Также смотрим на третью картинку. Записываем третий способ. И четвертая картинка, четвертый способ. Далее задание под номером 2. Здесь нужно установить соответствие между растениями и их группами. То есть читаем название растения, водоросли, ромашка, дуб и определяем, к какой группе растений они относятся, к высшим или к низшим. И в тетрадке у себя записываем, например, высшие растения. Ставим двоеточие и выписываем из задания название растений, те, которые относятся к высшей группе. Затем записываете низшие растения. И записываете название растений в задании, которые относятся к низшим. И вторая часть этого задания – объясни, в чем различие низших растений от высших. Это мы уже с вами проходили. Чем отличаются низшие растения от высших? Можете посмотреть наши интеллектуальные карты, которые мы с вами заполняли. Это была самая первая тема нашего раздела. Все, и записывайте, чем отличаются низшие растения от высших. И все. Общее количество баллов за это задание 8 баллов. 4 балла за первое задание и 4 балла за второе задание. Всем удачи, выполняем задание и отправляем его на проверку.